Навчание в Беларуси. Че будут проводиться навчания? Вообще реально, че пойдут вы не вход? вход. в Беларуси. Ну, тут, uh, Запад 2025 осенью. Они же Запад называют эти учения. Запад 2025 учения. Ну да. Я сразу говорю, что есть тут король мечей, который бы хотел повторить это повторение, видите? Повторение. Тяжело им это будет сделать. Тяжело. Единственное, здесь такая карта, которая, ну, вот типа там диверсионная, вот что-то такое, да? Вот то, как было, и то, что наблюдается. Ну, что вроде, да, вот сейчас, вот пойдут, вот пойдут. Ну, по итогу пойдут в Беларуси. Беларусь пойдут в Украину. Наступление из Беларуси, в Украину опять наступлений Я не вижу. Ну вот опять, видите, если про Украину, здесь как бы диверсионная больше, ну ДРГшная группа, отвлекающий маневр. Какие-то скрытые... Нет, обратно они говорят, смотрите, обратно, ну, еще раз пойти, повторить, это тяжело. Именно. а вот куда-то, куда-то куда-то там, туда, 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 но вскрыто как-то, тоже вскрыто. Окей, під час цих навчань, або після, або до, або під час, наступ на Житомирщину буде? Учение в Беларуси, Запад, 2025, учение в Беларуси. Во время этих учений, после этих наступлений. Ой, вот после этих учений наступление на бело на сейчас наступление наших промер. Нет. Нет, они говорят, им тяжело. Ну показано здесь то, что опасность обстрелов существует. Вот опасность подвойки, oh. она остается. Обстрелов со стороны Беларуси, она остается. Давайте так, сбоку Беларуси, сейчас вот научения Ну, можно, когда научение, можно сказать, ракета полетела не туда, мы не хотели. Да, вот такая. Ну, no, да, да, да. Че будет удар, ракетный удар по Житомирщине? По... Во время этих учений Белоруссия и Запада в 2017 придет на удар, потому что там с ним... Ну, хотят они. Они длительное время хотят. Сейчас посмотрим, где вот. будет. Я не знаю, как-то их ограниченные возможности, чтобы лететь. Ну, тут можно сказать, что они могут попробовать, как вы сказали, да, что по обману. Ну, залетело. Ну, так получилось. Да. Вот прямо чтобы так, я сейчас не вижу. Ну, по, по этим картам, как бы опасность-то есть. Потому что они предупреждают. Ну а на Киев. А, у нас тут на Киевщину подаемся. Чего нет. На Киевщину. Если полетят с Беларуси на Київщину. Понимаете, не лист... просто подлет маякаться секунды, якщо це балістика баллистика. Ракеты полетят на Здесь двойка, но тут опасность. Паша, это да, опять маленькая карта. Но это опять, как мы смотрели, видите, как вот постановочные действия, на дурачка попробовать. Ну, то есть, ну, по двойке, но есть угроза. Насколько она проиграется, сейчас сказать трудно. Есть угроза. Они показывали еще изначально, или, помните, тогда мы смотрели. Попробовать. Попробовать. Хорошо, а в ответ по Беларуси? Я полетят? вот прям, вы прям из языка сняли. Я только что прям сижу и думаю, вот это как наши бахнуть. Попробовали, типа, да? Получили вы, да? В ответ по, по Беларуси полетят. Если с Беларуси полетят, все равно кто их будет запускать по Украине. С Украины по Беларуси полетят, полетят. Да, как россияне запускали дроны. Это ну, сейчас этого не нет. Дьявол. А, дьявол этого и хочет, поняли? Дьявол же да. и хочет это, поняли? Обострение. Да. Он же это вот здесь. Вы полетят. Что? Предупреждающие меры будут какие-то. Давайте так скажем. Предупреж... Предупреждающие. давайте так скажем, как малансы, да. Опасность, то что ракеты полетят, если так? что назад да но тут есть некие сдерживающие предупреждающие действия чтобы этого избежать ага. То, чего так хочет Кремль да чье прямо домовленность между белорусской властью и украинской не маты никаких военных конфликтов прецедентов белорусской властью Ну, скажем так, договоренность есть. Идет опасность, то, что мне показывала раньше, и это не обязательно Украина. Угу. Эти, это не дофедерация, видите. Это желание запустить что-то, ну пусть с малым зарядом ядерки, подставить Беларусь. Да почекайте, я вас пытаюсь. Сами навчения в Беларуси, уже подстава. Давайте начнем с того. Вот это і є небезпека. Ну і все. Вони вже, вже якісь такі як погані, вже працюють на слові. Поїхали. Рівненщина. Загроза від цих навчань. Заходи, ракети. Що там на теті? Ровенська область. Ну ми потом ближче ще будемо дивитися. Ми дивимося на сьогоднішній момент. Так, да, звісно. Ми подивимося. Може, все змінюється швидко. На сьогоднішній момент Ровенська область. Учіння «Запор-2025» було небезпечною для Ровенської області. Вот. Ну по обману, видите, все идет. По обману. То есть как бы делать вид, что да. И что они идут. Карта. Тут договорен. Ну, выбор. Ну, не вижу я. По обману. Дразнить, дразнить. Дразнить. Волынь. Мама, вот, во время учеников. А нет, нет, пока на границе. Но на сегодня я не вижу. Обман, то же самое. Обман. Попытка, даже какая-то попытка. Все время там, вот, все время мне с территории Беларуси У. длительное время. Если что, сразу десятка мечей. Им. Угу. Хорошо. Добрый, поехал этот партак. Э, Польша. Потому что вы сказали же на початку нашего расклада про Беларусь, что кому-то там. Опасность для Польши. Учение Запад. 2025 Беларусь. Опасность для Польши. Опасность для Польши. Тоже скрыт. диверсионная сильная диверсионная деятельность. Башня там падает. Это могут быть взрывы какие-то, разрушения. Mm -hmm. Идет опасность детям, там, где много детей, по-больному ударить. Но это не впрямую, а поняли скрыто. Диверсионно. Mm -hmm. В таком плане. Идет опасность. Давайте. Создать большие, Видите? создать большие трудности. Хорошо. Чебудовесковый конфликт миш Территории Белоруссии и территорию Польши вообще военный на сегодня военный конфликт. Ну хорошо, вот с Беларуси, да? Мы же говорим с территорией Белоруссии и Польши военный конфликт. С территорией Беларуси военный конфликт. Ой, ну как-то видите, россияне, как-то Россия, россияне. Uh -huh. Переодетые. Это может быть диверсия, да? Переодетые в кого-то по обману. Ну, запустить могут что-то в воду. Нечаянно, по обману. Опасность воздуха идет. Ну по обману. Ну типа, ну да. прилетала же уже в Польшу, Да. Ну вы запустили при учениях. Только. Uh -huh. Хорошо, любасеньки, ставьте лайк. Мы рухаемся далее. Вообще планы у них, на да, еще раз, планы у них есть. Грандиозные, да? На планы, да, мы смотрели. Пойти, ну, это такое впечатление не с учений как-то, а чуть позже у них есть план. Вот да. именно открыто как-то, ну, а открыто проявить себя. А, а то, ]ха. что учение скрыто, и это хуже, понимаете? Когда ты видишь открыто противника, ты понимаешь, да, что это противник. А Литва, давайте поднимемся в Литву. Учение Беларусь, Запад 2020. Поедем на лету в открытую, в Здесь то же самое, смотрите. Здесь как бы в открытую нет. А дьявол выпадает. какая-то деятельность. К сожалению, можуть бути жертви, те ж саме, як білору: скрита не знаю. Мені каже, що вони ученята, оці, оці, оці учись, якісь... де вони беруться? Вони ж готовлять, вони щось готовлять постійно ці годами. Он а, а, Опасность диверсии. Мощных каких-то диверсий. Причем мощная. Что-то, знаете, не просто чтобы горело, а да. вот что-то такое ну. Кронштадт. это что у нас? Это их... это Ты что между Польшей и Литвой. Кронштадт. Он называется у нас еще... К... Калининград, да. Калининград, да, Калининград. Да? Uh Калининград. -huh. Даш, Калининград. Я вас запитую, чи будут какие-то какие ситуации в, Кали в Калининградской... Ну, Калининград. Калини... Что ждет Калининград? Калининград. Что ждет Калининград? В целом, что ждет Калининград? Опасность идет. Ну, опасность, я не знаю. А, вообще нехорошие карты на него падают. По итогу возвращение куда-то там, возвращение там, родной гавань, куда он там, куда-то будет возвращаться. И еще такое впечатление, знаете, как будто его изоляция, отрезать его то вы не так вот там где-то отрезать его идет но не хорошая карта в целом не хорошая карта падают разрушение области эти как называется в складе российской федерации я раньше смотрела видите тут даже по картам он уйдет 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 куда кому он давай то Калининград будет в составе по итогу Калининград будет в составе российской недофедерации Ой, сама карта випала. випала. Ніт, не будет. Нет, Мы спросили, будет? Нет. ніт, повішенный нет. Ну и все, поїхали далі. Побачили все, подивилися. Давайте просить, скажіть, будь ласка, чи правда, що за ну, ну Хотра питає, чи правда, що за втручання Росії в конфлікт між Ізраїлем і Іраном, про що ми говорили вище, Трамп пообіцяв Росії територію України? не Ні, неправда. Ні, ну тут, тут прямо, бачите, Росії і це неправда. Угу. Е і ми в фіналі, пані Олена, дивіться питаннячко. Росіяни просу захопили території на сьогоднішній день да, в травні і червні там найбільше, найшвидше. ну За багато-багато часу. Я, питання, чим пов'язано це їхнє таке вдале е вдале просування? Вдале, для них Просування вдало. росіян на території України? З чим пов'язано? За счет предательства, за счет скрытых договоренностей. Ну, предательство Предательство. Ну, ми стільки раз говорили про підкупи, про те, що у них свої застанці гнидять. Подкуп, шантаж, відкриття от прямо сильне з пані Олена, і тут виходить, що в Wall Street Journal пише, що о, що війна, щоб перемовини провалилися, і війна в Україні буде вирішуватись на полі бою. давайте поднимемся беда это действие что все перемывания провалились правда что все переговоры между украиной и россией это точно проводим правда что они mm -hmm. провалились Пеговоры. нет это неправда но ну, еще нет но ну, еще есть шанс того что да. но ну, у меня было такое знаете произойдут какие-то события когда россияне неожиданно усядутся за стол переговоров и без опломба, без этих вот бесконечных э, претензий, которые они выдвигают к Украине. Ну и давайте, что финал уже, что вина финал войны вызначится на поле боя. Финал войны в Украине, в Украине и России вырешится на поле боя. Вырешится на поле боя. Уход показан я бы сказала, что нет карта выбора. Сейчас я покажу. Манипуляция. Нет, они говорят, во-первых, если мы говорим на поле боя, нет карты ухода от этого, так? Здесь другие события. Здесь скрытые действия украинских вооруженных сил, раз финансовая составляющая России 2 и определенные события негативного разрушительного характера на территории России 3, но это в том числе или до, или после смены власти в России 4. Вот так вот. Все пишут мне, что Кронштадт даже не в Петербурге, а на либо мосту. окей, дякую. мы знаем, что Калининград, я просто что-то Кронштадт, шукал, как называется Калининград. Теперь наши географические навыки поднялись. Пані Лена, дякую за прекрасніше вам эфир. Бережите себя, бережите, кого любите. Надеюсь, у нас будет мирно і